А вы задавались вопросом, с чего начать сварочное дело? Конечно же, со сварочного оборудования. И сегодня у меня на столе два легендарных аппарата. ПТК Мастер Миг 200 Synergy модель D77 и ПТК Мастер Тиг 200P AC/DC модель D92. Эти два аппарата перекроют все сварочные работы в вашей сварочной мастерской. Ну а на благо моей мастерской трудятся ПТК Rilan Тиг и ПТК Rilan Миг уже 3 года.